Трясись, тиран, конец твой близок. Тебя твои неабы не спасут. Предстанешь ты перед судом народа, и будет беспощаден этот суд. Все, что сотворил ты над народом, за то, что в бездну опустил страну, за то, что растоптал и правду, и свободу, за то, что журналистам объявил войну. За невиновных, что томятся в тюрьмах, за судей, прокуроров, потерявших стыд, за стариков с протянутой рукою, за тех, кого толкнул на суицид. За миллиарды, что украл ты у народа, за миллионы обездоленных детей, за тысячи разрушенных заводов, за безысходность многодетных матерей. За тех бандитов в полицейской форме, что убивают и калечат молодежь, за тех мездоинцев в государственных конторах, что, глядя на тебя, творят пролежь. За сотни тысяч юных наркоманов, за тех солдат, что гибнут без войны, за миллионы безработных и за улы, что тобой разорены. За олигархов и монополистов, что грабят обездоленный народ, за те богатства, что отдал ты аферистам и бросил свой народ на эшафот. Трясись, тиран, палач свободы, творя преступные дела, твой трон падет под натиском народа и проклянет народная кулака.